веков таинственную твердь. На мне печать магического знака, судеб познавших радость и смерть. Я лебедь, чем живу, мечтою вечной, ее одну готовлю людям в дар, и нежностью всей жизни быстротечной пытаюсь одолеть злодейство чар. Я лебедь, я люблю и твердо знаю, что жизнь отдам, сражаясь за любовь. Но каждый раз без страха умираю, прощальный взмах крыла даря вам вновь. Я лебедь, боль и трепетность от этой задорной хитрый звонкий пыл страстей, Жизель и грубкость, жертвенность Джульетты цветут, переплетясь в душе моей. Я лебедь, дар мой, вечностью заклятый, не зная сна, без права на застой, сполна оплачен чувств моих растраты и запредельный пульса чистотой. Я лебедь, я в игре судьбы метаний смертельно ранен злом в час горький мой, и я умру под громом плесканий, чтоб, возродившись, вновь сражаться с тьмой. Географическая композиция на музыку Петра Ильича Чайковского «Элеги», которая является частью спектакля «Лебединое озеро» на сцене театра Горгорода и обычно не идет в традиционной версии этого балета. Sahnalashtiruvchi balletmeyster Kim Ben Van. Tamina Muhammedova bilan birgalikda ko'p yillar davomida teatrimizda ijodiy faoliyat olib borgan. Hozirgi kunda Dortmund teatrining yetakchi balet solisti Mark Rajabov ijro etadi. Исполняет Тамина Мухамедова и солист Дортмундского театра Германии Марк Раджапов.